Всем приветики, добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хотел бы поделиться с вами экспериментом. В основном у меня остались некоторые овощи в холодильнике. Я посмотрел, они начинают потихоньку портиться. И у меня нашла такая идея, что если я попробую прожарить немножко сала, то добавить все эти овощи, все это протушить. Получится как тушеные овощи. И добавить еще одну пачку пшенки. И посмотрим, что получится. Так что я такое первый раз делаю. Идея пришла, попробовать можно. Так что давайте экспериментировать. В первую очередь я нарежу сало и начнем его жарить. И туда же добавим лук. Так что я надеюсь, что этот эксперимент получился. Я думаю, что это как получится тушеные овощи вместе с салом и пшенкой. Так что не знаю, что с этого получится, но мы попробуем. Если это получится, то я, может быть, вам дам идею тоже, как это делать. Так, включаем нашу плитку. Поставим все наше сало, пускай немножко жарится. И в это время я порежу лук. К сожалению, я успел порезаться, так что пришлось одеть пластырь. Теперь в этот самый сало мы добавили наш лук. И пускай немножко она поджаривается. Теперь мы начнем добавлять овощи потихонечку. У меня баклажан. Синенький или ободжин, как у нас называется. Сейчас я порежу кубиками и туда же брошу. Перед готовкой все овощи были вымыты как следует. Так что теперь мы туда в кастрюлю добавляем наши баклажаны. В это время я порежу цукини. Или, наверное, их можно назвать мини-кабачки. Все овощи я добавляю в кастрюлю по мере нарезания. И в то же время я помешиваю, чтобы ничего не пригорало и чтобы хорошо все жарилось. Теперь я начну с перца. Вы знаете, я люблю быть на кухне, но и в то же время кухня это как я уже напоминал в некоторых видео, это как художество. Это всегда что-то можешь новое придумать и попробовать, как получится. Так что мы сегодня экспериментируем. Это можно назвать как тушеные овощи с пшенкой. Посмотрим, что получится. Потому что идея мне пришла, это где-то минут 15 назад, перед тем, как стал готовить. Я думал, что сегодня приготовить такое. Вначале я подумал, что гречку сварю с овощами, а потом я решил, нет, у меня немножко пшенки осталось, и я вообще это израсходую, потому что я всегда пытаюсь готовить с продуктами, что у меня дома. Так, теперь перец я добавляю сюда. Все мы перемешиваем. Это напоминает, как делается рататуй, такое блюдо. Но это не совсем рататуй, потому что рататуй, по-моему, это там вообще вечетериан все. Теперь я добавлю помидор. У меня тут 2 помидора, так что я их туда добавлю.
Я очень мелко помидор не нарезаю, так по-крупному. Также я решил бросить душистый перец, пару зерен. Вот так. И посмотрим, что получится. И немножко я добавлю польской приправы. Все это мы перемешиваем. Таким образом. Теперь у меня было 3 маленьких грибка. Кто-то готовил и оставил. Чтобы они не пропали, я их тоже порежу и туда же кину. Теперь грибки мы туда же кинем. Теперь у меня была немножко кукурузы, молоденькой, тоже это все туда покрышу и кину. Вы знаете, получается как горячий овощной салат. Посмотрим, что получится. Потому что все, что я туда ложу, все эти продукты я люблю, они очень вкусные, так что я думаю, что вкус должен получиться тоже очень хороший. Тушится. И теперь я решил сделать маленький кубик куриного бульона в эту кружку, наверное, сделаю половину кружки и добавим туда, потому что если мы пшенку положим туда, пшенка заберет всю влагу оттуда и, может быть, начнет пригорать, я так думаю. Но сейчас посмотрим. Потому что куриный бульон даст еще привкус тоже. Потому что я овощи еще не солил. Мы в конце посолим, посмотрим, что у нас получится. Потому что сало уже соленое, и куриный бульон тоже уже соленый. Так что посмотрим. Так, все это кипит. Мы добавляем куриный бульон туда. Пшенку. Я нарежу немножко петрушки и укропчику мы добавим уже в конце. Мелко нарежем укроп наш и петрушку. Так. Чеснок у нас готов тоже. И теперь я думаю, что я добавлю чеснок туда. И оставим, пускай она тушится. Минуток 15. Так, это наше блюдо. Тушеные овощи, баклажаны, цукини, перец и пшеная каша. Ну, пшенка. Вместе с салом. Так что давайте попробуем, что у нас получилось. Вы знаете, мне нравится готовить. И самое главное, что мы можем экспериментировать. Иногда мы можем прийти с идеей блюд, которые кто раньше не готовил, или кто-то готовил, а мы не знали об этом. Я сегодня решил проэкспериментировать, потому что хотелось что-то специфическое, что-то такое новенькое. И я-то пришел с идеей использовать мои овощи, то, что у меня в холодильнике. Баклажаны, цукини, перец, помидоры, пару грибов. И у меня было немножко пшенки тоже, куда некуда было девать, и я решил попробовать все сюда добавить. И, конечно же, сало с луком. Так что это блюдо я еще раньше никогда не делал. Перед вами сейчас попробую. Если получится, то это очень хорошо. Ну, посмотрим. На всякий случай я поставил сюда сметану спереди, что, может быть, мне нужна сметана будет. Ну, посмотрим.
Знаете, вкусно. Настолько вкусно получилось. Потому что пшено само дало как texture, как тело всего этого. Потому что все овощи, они более такие мягкие, а это... Какая вкуснятина. На самом деле очень вкусно. Я вам советую попробовать. Посмотрев это видео, вы можете получить какую-нибудь идею, что ты сделал. Я вам скажу то, что я сделал, если вы смотрели. У меня одна из моих кошек здесь. У нас 3 кошки и 1 собака. Так что это у нас королева дома. Итак, то, что я себе приготовил, получилось. И я вам советую попробовать тоже. Потому что на кухне мы всегда можем что-то пробовать, что-то экспериментировать, и может быть, что получается. Иногда не получается, но мы наши крутимся. Если что-то получилось, то я очень рад, что могу с вами поделиться этим видео. На этой ноте я вам скажу, попрощаюсь с вами, берегите себя, своих знакомых, друзей, своих родственников. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк. Я очень буду признателен, если подписывайтесь на мой канал тоже. А пока, пока-пока. До новых встреч.